если человек находит время для занятия любимым делом, то все равно у него есть какое-то успокоение души. Человек с любовью, с удовольствием занимается той работой, которая ему нравится. То, что у меня в душе, если я не могу это передать словами, то я это передаю в своих работах. А отклик, который я жду от своих работ, это то, чтобы люди правильно поняли мой посыл. Да, у меня были жизненные периоды, когда я не рисовал, там были какие-то на то определенные причины, но все равно я возвращался опять к этому делу. Моя любимая тема – это пейзаж. Даже когда я учился в художественном училище, это была моей любимой темой. И я понял, что именно этим я буду заниматься в дальнейшем. Акварель меня привлекает именно иногда бывает такой момент, когда вот просто хочется выплеснуть краски на бумагу. То есть графика – это тот материал, где вот хочется немножко поработать над деталировкой. То есть в акварели этого невозможно сделать. Можно, но не столь подробно. А в графике это сделать легче. И иногда хочется просто вот показать каждую деталь, которая присутствует именно в том или ином пейзаже. Крым, в первую очередь, это то место, где наш народ образовался. Поэтому для меня он многое значит. И даже если, например, вот очень много есть по миру интересных мест, как Стамбул, какие-то арабские страны, да, тоже красивые, но именно Крым, почему я именно люблю его изображать, во-первых, я здесь живу. То есть и лучше изобразить то место, получается, всегда, где ты живешь, где ты чувствуешь ту атмосферу, где ты проживаешь и что ты изображаешь. В Бахчисарай я влюбился еще со времен студенческих лет. Каждую неделю я садился на электричку, жил в Симферополе тогда на квартире. И приезжал в выходные дни, и я отдыхал здесь. Я рисовал. И был такой момент, когда я взял этюдник, протащил очень далекое расстояние этюдник, и в электричке я ехал и смотрел работы Рамиза Нетовкина. И это меня побудило начать графику рисовать. То есть я взял гелевую ручку, черную пасту, тогда туши у меня под рукой не было, и вот я начал рисовать. После этого я начал усовершенствовать свою графику. Где-то добавил черной акварели, чтобы какие-то моменты были мягче. И вот так вот я уже начал графикой заниматься. Расположение домов в Бахчисарае, в старом городе, да, оно так ритмично и интересно для художника. Это первое. Второй момент, который привлекает в Бахчисарае, это его сама архитектура. Как построены были эти дома, да. Если мы посмотрим, то есть человек хочет жить в хорошем доме,
то есть чтобы стены были у него ровные. Но художник всегда изображает в своих работах где-то потрескавшуюся штукатурку для того, чтобы показать, с чего этот дом, как он построен. Сам интерес в архитектуре заключался в том, что люди могли из камня построить себе жилище. Бахчисарай, он подобен сказке. Да? А что такое сказка, мы знаем, это что-то такое приятное. Когда я хожу по улочкам Бахчисарая, когда я рассматриваю фотографии, сидя дома, то есть именно я вижу ту сказку теплую, которая была раньше, и глядя на которую, видишь там добро, видишь то место, где человек себя чувствовал в безопасности, в спокойствии. Когда мы работали, расписывали стену в Корбеке, мы работали на горе, и когда я спустился к джами, те домики, которые сохранились еще там, я удивился, как они были построены. То есть по той технологии строили обычными подручными стройматериалами. Так, как делали в тот момент стройку, это меня просто поразило. Те веточки, которые использовали для того, чтобы нанести сверху штукатурку, они как будто бы были еще свежи. То есть и это очень привлекает любого художника. В своих работах я хочу показать то, как жили наши предки. Это простота, это гостеприимность. Даже многие путешественники Крыма рассказывали, да, в своих очерках, в своих книгах. И перенести, и чтобы наш народ не забывал это, не утрачивал и жил этим.